ту ночь что-то вырвалось наружу, и, вырвавшись, уже не вернуть. Голос Чингука дрожал. Его руки тряслись, и он постоянно повторял имя Тэхён. Его признание было не просто эмоциональным, оно раскрыло ту сторону их истории, которую HYBE никогда не хотели показывать ARMY. Правда настолько личная, настолько откровенная, что за считанные минуты она распространилась по всему интернету. И как только вы услышите, что Чингук наконец признался о Тэхёне, вы поймете, почему фанаты называют это самым душераздирающим признанием в истории. В комнате царила неестественная тишина. Не мирная тишина, а такая, что она давила на уши. Тишина, из-за которой каждый вздох казался громче, чем должен был быть. Чингук сидел на краю дивана, локти опирались на колени, пальцы были сжаты так крепко, что костяшки пальцев побледнели. Свет в студии был приглушен, отбрасывая длинные тени на пол. За камерой сотрудник беспокойно ерзал, но никто не говорил. Прямая трансляция длилась 7 минут. 7 минут Чингук пытался улыбаться. 7 минут отвечал на обычные вопросы фанатов. 7 минут делал вид, что все в порядке, хотя это было не так. Его взгляд постоянно скользил от камеры к пустому месту рядом с ней. К тому месту, где раньше был Тэхён. «Ты сегодня в порядке, Чингук?» Появился один комментарий, за которым последовали сотни смайликов в виде сердечек. Чингук глубоко вздохнул. «Я в порядке», — сказал он, выдавив из себя легкую улыбку. «Просто немного устал». Но на последнем слове его голос дрогнул. Он опустил взгляд, тяжело сглотнул, а затем тихонько рассмеялся, но это не было похоже на смех. «Я не планировал об этом говорить», — тихо добавил он. «Поэтому, пожалуйста, не сердитесь». Раздел комментариев на мгновение замер, а затем взорвался. «Что ты имеешь в виду? О чем говорить, Чингук? Ты нас пугаешь». Он уставился на экран, словно слова были слишком яркими, чтобы долго на них смотреть. Его пальцы расслабились, а затем снова сжались. «Есть вещи», — сказал он, подбирая каждое слово, которые ты носишь в себе очень долго. И ты говоришь себе, что достаточно силен, чтобы хранить их там вечно. Он сделал паузу. Но иногда они становятся слишком тяжелыми. Его плечи слегка задрожали. А иногда, продолжил он едва слышным шепотом, человек, для которого ты их хранил, больше не стоит рядом. Имя вырвалось прежде, чем он успел сдержаться. Тэхён. Чат взорвался. Он вздрогнул, словно говоря что-то запретное. «Я обещал себе не говорить об этом публично», — пробормотал Чингук. «Потому что это не только моя история. Это и его история тоже». Он на мгновение закрыл глаза. Но я устал притворяться, что все было легко. Я устал улыбаться, когда по ночам я все еще сижу один и думаю, знает ли он, как много он для меня значил. Камера запечатлела, как напряглись его челюсти. «Были вещи, о которых я ему никогда не говорил», — признался он. «Не потому, что я их не чувствовал, а потому, что думал, что у меня будет больше времени». Из его груди вырвался долгий вздох. А теперь его нет. Комната казалась еще более тесной. Он поднял голову, глаза блестели под светом студийных ламп. «Я просто хочу, чтобы он знал», — тихо сказал Чингук, «что если хоть какая-то часть этого дойдет до него, если хоть какая-то часть этого станет достоянием общественности, то он должен помнить одну вещь». Он смотрел прямо в камеру. «Ты никогда не был для меня просто товарищем по команде. Ты был моим домом». Прямая трансляция внезапно оборвалась, прямо посреди прощания, оставив после себя черные экраны признания, которое никогда не должно было быть услышано. К тому времени, как экран Чингука погас, было уже слишком поздно. Запись его дрожащего голоса была скачана, обрезана, снабжена субтитрами и загружена заново за считанные минуты. Одна фраза, всего одна, распространилась быстрее всего остального. «Ты никогда не был для меня просто товарищем по команде. Ты был для меня домом». ARMY проснулись в хаосе. Хэштеги взлетели в тренды, как лесной пожар.
Фан-аккаунты публиковали замедленные версии его признания, приближая кадр к моменту, когда его голос дрогнул, произнося имя Тэхёна. Некоторые фанаты плакали, некоторые были в замешательстве, некоторые злились не на Чингука, а на тишину, которая их окутала. Что произошло между ними? Почему Чингук казался таким сломленным? Почему казалось, что у них что-то отняли? За светящимися экранами, в тихом офисе, вдали от шума и суеты, старший менеджер HYBE стоял у окна, наблюдая, как огни города сливаются в золотисто-белую полосу. Его телефон непрерывно вибрировал на заднем столе. «Позовите мне PR-команду», — спокойно сказал он. «И выясните, что именно он имел в виду». В течение часа было назначено экстренное совещание. Были составлены и отредактированы заявления. Юристы покадрово просмотрели видео, анализируя каждую паузу, вздох и слово, выбранное Чингуком. Для них это были не просто эмоции. Это был риск. Тем временем, в маленькой квартире, освещенной лишь одной лампой, Тэхён сидел один с телефоном в руке. Он на мгновение задумался о просмотре видео. Он проигнорировал уведомление. Он сказал себе, что это должно быть ром. Или обычное недоразумение, которое исчезнет к утру. Но затем он увидел лицо Чингука. Усталый, бледный, честный. Он нажал кнопку воспроизведения. Когда Чингук прошептал его имя, грудь Тэхёна сжалась, словно воздух медленно высасывался из комнаты. «Ты был дома». Тэхён медленно опустил телефон. Он не осознавал, что задерживает дыхание, пока оно не вырвалось прерывистым. «Значит, ты наконец-то сказал это вслух», — пробормотал он в пустую комнату. Он подошел к окну и уставился на темную улицу внизу. Воспоминания закружились в его голове, словно сцены из другой жизни, ночные тренировки, тихий смех, полушутливые обещания, которые почему-то казались слишком серьезными. Он был уверен, что они всегда найдут время. Теперь он уже не был так уверен. Телефон снова завибрировал. На экране появилось сообщение с неизвестного номера: «Нам нужно поговорить». «Это срочно». Тэхён замялся. Затем он напечатал одно слово: «Когда?». Где-то на другом конце города Чингук сидел в одиночестве и молчании, не подозревая, что его невольное признание запустило цепь событий, которые изменят все. В комнате на 17-м этаже было холоднее, чем нужно, не из-за кондиционера, а потому что никто не хотел там находиться. Чингук сидел во главе длинного стола, спокойно положив руки на колени, выпрямив спину, с непроницаемым выражением лица. Перед ним сидели 3 менеджера, директор по связям с общественностью и юрисконсульт, перелистывая распечатанные скриншоты его прямой трансляции. Никто не упомянул Тэхёна. «Пока нет». «Мы понимаем, что вы были эмоциональны», — наконец сказал директор по связям с общественностью, скрестив руки. «Но ваши слова были очень откровенными. Их интерпретируют таким образом, что их трудно контролировать». Чингук поднял глаза. «Я сказал то, что чувствовал», — просто ответил он. Один из менеджеров пошевелился. В этом-то и проблема. Он подвинул один из распечатанных листов на стол. На экране застыло лицо Чингука в середине признания, глаза затуманены, губы дрожат. «Люди не видят чувств», — продолжил менеджер. «Они видят истории, а истории превращаются в слухи, а слухи — в заголовки». Челюсть Чингука сжалась. «Что вы хотите, чтобы я сделал?» Тихо спросил он. В комнате воцарилась тишина. «Вы пустите разъяснение», — осторожно сказал директор по связям с общественностью. «Что-нибудь мягкое. Что-нибудь, что успокоит фанатов, что все в порядке, что за вашими словами нет никакого скрытого смысла». Чингук уставился на бумагу перед собой. «Скрытый смысл», — повторил он. Он тихо и безрадостно вздохнул. Это была бы ложь. Юрист поправил очки. Иногда мир строится на маленькой лжи. Палец Чингука слегка сжался. «Мир для кого?» — спросил он.
В то же время, на другом конце города, Тэхён вошел в тихое кафе, расположенное между двумя высокими зданиями. Колокольчик над дверью тихонько зазвенел, когда он вошел. Он сразу увидел ожидавшего его мужчину, не незнакомца, а старшего координатора HYB. Они обменялись вежливыми кивками, прежде чем сесть. «Вы видели видео», – тихо сказал координатор. Тэхён не стал отрицать. «Видел». Последовала пауза. «Публичные истории, контракты, ожидания», – сказал мужчина, и эмоции, которые никогда не должны были обсуждаться так открыто. Тэхён уставился в кружку своего напитка. «Так что же вы от меня просите?» Пробормотал он. Мужчина встретил его взгляд. «Молчи». Это слово повисло, как туман. Губы Тэхёна приоткрылись, но прежде чем он успел ответить, телефон тихо завибрировал у него в кармане. Это было сообщение от Чингука. «Ты видел?» У Тэхёна сжалось сердце. Он не ответил сразу. Вместо этого он медленно напечатал «Да». «Я это сделал». Сообщение мгновенно исчезло с экрана Чингука. И впервые с момента окончания прямой трансляции они оба поняли, что тишина больше не защищает их. На самом деле она разделяет их. Чингук смотрел на свой телефон так, словно тот мог исчезнуть, если он слишком долго моргнет. «Да. Я это сделал». 3 простых слова, но они казались тяжелее всего, что он сказал в прямом эфире. Он напечатал «Прости. Я не хотел ставить тебя в такое положение». Ответа так и не последовало. Прошли минуты. Потом еще 5. Чингук прислонился к стене своей квартиры, сполз на пол, телефон все еще был у него в руке. В комнате было темно, за исключением свечения экрана и слабого городского света, пробивающегося сквозь шторы. Как раз когда он собирался заблокировать телефон, тот завибрировал. «Ты не втянул меня в это. Мы здесь дольше, чем ты думаешь». Чингук сглотнул. «Ты сожалеешь об этом?» Напечатал он. «О всем, чем мы были, обо всем, что я говорил». Пузырек с текстом появлялся. Исчезал. Появлялся снова. Наконец, сожалею ли я, что мы ничего не сказали, когда у нас еще было время? Чингук закрыл глаза. Его пальцы зависли над клавиатурой, прежде чем снова двинуться. «Можем ли мы встретиться?» «Только один раз. Не для протокола. Без менеджеров. Без камер». Еще одна пауза. На другом конце города Тэхён сидел в тихой гостиной, телефон лежал у него на коленях. Слова мягко светились в темноте. Он думал о кафе, о словах «молчи», о ночах, которые все еще казались повисшими в воздухе. Он напечатал: «Если мы сделаем это, все может измениться». Чингук мгновенно ответил: «Все. Уже есть». Прошло много времени. Затем, завтра. 10 вечера. Старая репетиционная студия. У Чингука перехватило дыхание. «Я буду там». Он медленно положил трубку, сердце бешено колотилось. В другом здании Тэхён положил телефон экраном вниз на стол и смотрел на него так, словно снова мог заговорить. Оба понимали, что эта встреча была не просто о разрешении недоразумения. Речь шла о том, чтобы взглянуть правде в глаза, которую они избегали годами. И на этот раз их не было рядом, чтобы их защитить. Старая репетиционная студия не изменилась. Тот же выцветший деревянный пол, те же поцарапанные зеркала, отражающие слишком много правды и слишком мало сна. Гудение кондиционера, которое всегда звучало громче по ночам. Чингук приехал первым. Он стоял посреди комнаты, руки в карманах, медленно поворачиваясь, словно проходя сквозь воспоминания, а не место. Каждый уголок шептал что-то знакомое, смех, который когда-то отражался от этих стен, шаги, преследующие друг друга, поздние ночи, которые казались бесконечными в самом лучшем смысле этого слова. В 22:02. Дверь тихо открылась.
Чингук замер. Тэхён вошел. На мгновение они молчали. Просто смотрели друг на друга, словно люди, встретившиеся снова после того, как за несколько месяцев пролетела целая жизнь. «Опоздал», — наконец сказал Чингук, пытаясь улыбнуться. Тэхён слабо улыбнулся в ответ. «Ты все еще нетерпелив». Тишина окутала их. Густая, но не неприятная, просто тяжелая от всего недосказанного. «Тебе не стоило приходить», — тихо добавил Чингук. «Не стоило», — ответил Тэхён. «Это другое». Чингук выдохнул. «Я не хотел произносить твое имя», — признался он. Но когда я понял, что произнес, почувствовал, будто что-то, что я держал в себе, наконец-то сломалось. Тэхён медленно шагнул вперед. «Ты сказал, что я дома», — пробормотал он. Голос Чингука смягчился. «Ты был дома. Ты все еще такой». Взгляд Тэхёна замерцал. «Знаешь, что это сделало с людьми?» Тихо сказал он. «Они вкладывают смысл в каждую секунду». «Смысл есть», — ответил Чингук. «Просто я никогда раньше не говорил этого вслух». Еще один шаг. Теперь их разделяло всего несколько футов. «Я ждал», — сказал Тэхён тихим голосом. «Годами в ожидании момента, когда ты мог бы сказать что-то подобное даже наедине». Чингук сглотнул. «Почему ты мне не сказал?» Тэхён на мгновение опустил взгляд. «Потому что я боялся, что если скажу, мы потеряем то, что у нас было». Грудь Чингука сжалась. «И теперь?» — спросил он. Тэхён посмотрел ему в глаза. «Теперь мы все равно это теряем». В комнате было тесно. Чингук медленно шагнул вперед. «Я больше не хочу притворяться», — сказал он. «Не здесь. Не сегодня вечером». Тэхён помедлил, а затем прошептал: «Тогда не надо». Зеркало отражало два силуэта в центре комнаты, которая когда-то была их миром. Снаружи город продолжал двигаться, но внутри студии время остановилось на достаточно долгое время, чтобы два сердца наконец смогли взглянуть правде в глаза. Воздух между ними был словно электрический разряд, не от гнева, а от всего того, что слишком долго сдерживалось. Чингук первым нарушил молчание. «Знаешь, что было самым сложным?» Тихо спросил он. «Ни расписание, ни расстояние, ни правила». Тэхён подождал. «Это было притворяться, что ты просто все остальные». Тэхён тихо вздохнул. «Я пытался убедить себя, что ты такая же», — признался он. «Пытался сказать себе, что то, что у нас было, было нормальным, безопасным, простым». Он медленно покачал головой. Но это никогда не было так. Чингук снова шагнул вперед. «Бывали ночи», — продолжил он, «когда я хотел рассказать тебе все. Но каждый раз, когда я представлял, что может произойти, если я это сделаю, слухи, заголовки, последствия, я выбирал молчание». Голос Тэхёна смягчился. «Я тоже». Теперь они были достаточно близко, чтобы Чингук мог видеть легкую усталость в глазах Тэхёна, такую, которая появляется от того, что ты носишь в себе чувства, никогда не давая им покоя. «Я думал, если мы никогда не скажем об этом», – прошептал Тэхён, – «то, может быть, это будет неправдой». Чингук тяжело сглотнул. Но это было. Слова повисли в воздухе. «А теперь?» – спросил Тэхён. «Теперь я не хочу прятаться за «а что если», — сказал он. «Здесь, хотя бы раз, где никто не услышит». Сердце Чингука билось быстро. Он сделал паузу, перевел дыхание, а затем продолжил тихим, решительным голосом. «Я заботился о тебе так, что это выходило за рамки командной работы, за рамки дружбы, за рамки всего, что я мог бы объяснить».